Всем привет-привет, мои дорогие любимые! Добро пожаловать на мой канал Diamond Dream. Меня зовут Марина, кто у меня на канале впервые. И сегодня я хочу сделать расклад на, в общем-то, традиционную тему. Тема это что стучит, гремит, на пороге стоит, двери открывает, в дом ходит. Итак, приготовьтесь в увлекательное путешествие при помощи вашего собственного подсознания. Фон нашего расклада. Вглядитесь в эту картинку. Прям настоящая богиня, сама природа мать, обнимает своими руками древо жизни. Огненные волосы у этой женщины, позади этой женщины восход. Какая феерия красок. И краски все природные, казалось бы, и яркие, в то же время спокойные. Можно сказать, что у вас заключена вся сила природы, вся сила Вселенной. И это действительно так. В каждом из нас целая Вселенная, и мы сами творцы своей жизни. Здесь вот такой очень мудрый посыл идет от этой карты. А вы присмотритесь внимательно сами и отпишитесь в комментариях, а что вы видите на этой карте. И вообще пишите обязательно в комментариях, что вы чувствуете по поводу того, что я говорю, и как вы связываете себя с каждой из карт. Итак, в каких энергиях сейчас покажут вас самих? Ух, какая любовь, посмотрите, как они целуются, обнимаются. Ну, даже руками-то даже друг друга не трогают, но слились их губы в поцелуе. И знаете, это о том, что у людей на самом деле, нам не зря показали, что они не обнимаются, да, есть некая такая степень как будто отстраненности, стыда, возможно, или смущения, но в то же время степень интимности величайшая, потому что это поцелуй, еще посмотрите, какой поцелуй. Давайте поближе поднесу, посмотрите, какой поцелуй. И вверх, ввысь, в небо взмыл самолет. Ну что, парные существа собрались сегодня на раскладе. В этом нет абсолютно ничего удивительного, потому что каждый человек, конечно, хочет встретить своего любимого или свою любимую. Другого человека, с которым будет тепло, уютно, счастливо, для кого-то, возможно, страстно, очень сексуально. У каждого свои потребности. Но вот здесь идет разговор именно о потребности интимности. Интимности как тел, так и душ. И вот сейчас вас демонстрируют именно в таких энергиях. Вполне возможно, у вас есть сейчас такие отношения. Возможно, их нет, вы мечтаете. Подсознательно, возможно, вы стремитесь к таким отношениям или осознанно. Но ситуация вот такая, вас показывают таким человеком, который очень в этом нуждается. Возможно, какая-то очень интересная, яркая любовная история сейчас, прямо сейчас происходит в вашей жизни. Либо вы этого хотите, и вы готовы давать эту интимность другому человеку и ожидаете то же самое и от него. На что вам сейчас необходимо обратить особое пристальное внимание? Ух, здорово как. Смотрите, девочка купается у нас в таком озере, да? Не хочется сказать болотце, но кто-то из вас, возможно, даже и в болотце. Кувшинки вокруг, только еще лягушечек не показывают ква-ква-ква. Мечтательница. Вы мечтательница, да, но есть и такой вот моментик застоявшихся неких энергий. Это мечтательница, мечты которой, возможно, и осуществляются, но сейчас это больше мечты, чем трансформация их, реализация этих мечтаний, трансформация их в реальность, осуществление этих мечтаний. Вот на это вам надо обратить внимание, что любая ваша мечта, которая возникает в вашей голове, любое вдохновение, которое к вам приходит, оно, конечно же, действует таким образом, что если вы воплощаете мечту, форму, цели, а затем действий, то она обязательно осуществится. А если вы дальше продолжаете лежать в этом озере мечтаний своих, а у кого-то в болотце, то эта мечта так и останется мечтой. То есть больше активности, больше действий. Мечтать можно и о любимом человеке можно здесь мечтать годами, и о хорошей работе можно мечтать годами, и просто лежать на диване, ничего не делать. Нет, я не говорю, что вы делаете так. Просто в принципе
Вам уютно, может быть, в своей зоне комфорта, в своем озерце, в своем болотце. Для кого-то это море, океан, у всех свои жизненные обстоятельства. Но, тем не менее, для того, чтобы выйти, осуществить, чтобы свою мечту, надо все же выйти из рамок этого озера, в котором вы находитесь. Какие есть препятствия, проблемы, на которые вам хотят сейчас указать, и есть ли они вообще? Я не могу сказать, что есть какие-то прям серьезные конкретные проблемы, на которые мне указывают. Если вы захотите, вы спокойненько возьмете эту удочку, вы профессионал своего дела и делаете то, что вы делаете с вдохновением. И если вы захотите, вы, конечно, наловите и рыбки, и уху вкусную сварите, еще и семью накормите. Но вопрос большой к вам. А действительно ли вы занимаетесь тем делом, которое дарит вам вдохновение? Или вы просто автоматический такой профессионал в своем деле? Какого уровня профессионал решать вам? То есть вы это делаете просто автоматом, то, что вы делаете, или же вы вкладываете творческую энергию? Вот если будет творческая энергия еще прибавлена к этому, то будут совершенно другие результаты. Итак, что стучит в вашу жизнь? Какие энергии идут в вашу жизнь? Уже этот стук очень, так сказать, яркий, очень мощный. Вы его уже ощущаете. Пора просыпаться. Да, конечно, как маленькому ребеночку в утробе матери очень тепло, уютно ему, как нам кажется, наверное, и не хочется оттуда выходить. Зачем этот безумный сумасшедший мир? Очень часто и мамочки, которые беременные детками, ощущают вот это, что еще бы, возможно, походить с этим пузиком, пускай он сидит там спокойно, ведь ему придется в этот мир сейчас выйти и познать все и радости, и сложности этого мира. Конечно, ребенку очень хорошо у мамы в животике, но когда-то ребенку выходить из этого животика, и вам тоже сейчас пора просыпаться. Многие из вас, из нас, вернее, этот расклад и для меня тоже, находятся вот в таком состоянии ребеночка, которому хорошо в мамином животике, и не хочется, хочется этой защиты, и не хочется самостоятельности, той, которую необходимо проявлять в этом мире. Стучит та энергия, что скоро вам необходимо будет, вот уже, вот-вот, проснуться. Возможно, от иллюзий каких-то освободиться. Или, в принципе, взять на себя какую-то более серьезную долю ответственности в жизни. Для того, чтобы дальше двигаться, и для того, чтобы изменения шли позитивно в вашу жизнь. А что гремит в вашей жизни, как нам это покажут? Очень многие из вас, да почти все. Здесь идет вообще вопрос о преемственности поколений, о связи между поколениями. Смотрите, бабушка как обнимается со внучкой, да? Вам говорят, что когда-то и вы станете бабушкой, вы когда-то станете мамой, если еще не мамой, станете бабушкой. И жизнь быстротечна, об этом вам говорят. Поэтому подумайте о том, что делаете сейчас вы, какие поступки вы совершаете относительно своих детей, если они у вас есть, или внуков, чему вы их учите, какой вы пример им подаете. Потому что то, как вы сейчас с ними общаетесь, это, конечно, отобразится на их отношении к вам в будущем. Да, я знаю, многие из вас скажут, обесценивание идет наоборот, молодым поколением, старшего поколения. Да, такие случаи, безусловно, бывают, но тут вот вам четко показывают на взаимосвязь поколений. Ну вот как аукнется, так и откликнется. И даже не само ваше отношение к своим детям, к своим внукам, а в принципе та энергия, которую вы в этот мир транслируете. Это энергия позитива, любви, заботы, тепла, открытости, искренности, или это постоянное нервное напряжение. Вот вам говорят, не за горами те времена, когда и вы станете бабушкой. Подумайте об этом. Это очень важно. Именно связь поколений. Кстати, может быть, к вам дети в гости приедут, или же вы поедете к своим родителям в гости. И вот постарайтесь, чтобы ваш контакт был именно таким, как на этой карте. Потому что вы на самом деле очень искренний, очень любящий человек. И проявляйте эту искренность и по отношению к старшим, и по отношению к младшим. Потом вы поймете, что это самая лучшая тактика поведения, которая вам самим дарит гармонию и спокойствие. И любовь окружающих, конечно. Что на пороге стоит?
На пороге стоит. Новый год на пороге. Рождество. Мы с вами в преддверии Рождества. На пороге стоит какой-то праздник. Возможно, семейное торжество. Или же в паре с кем-то, кто приятен вам, мил вашему сердцу. Может быть, любимый ваш человек. Или какие-то люди, с которыми вам хорошо. Это стоит на пороге, и вам стоит этим заняться. Подготовкой к празднику, подготовкой к этой встрече, подготовкой к этому общению с людьми. Если у вас таких людей, как вам кажется, нет, они есть. Оглянитесь вокруг и подумайте, с кем можно было бы так прекрасно провести время, тоже Рождество встретить. То есть семейный уют, домашний. Эта энергия вам необходима. Общение с людьми, которые вызывают у вас позитивные эмоции, с которыми вы близки эмоционально. Что в дом входит? Творческая энергия. Вам сейчас просто необходимо заняться каким-то творчеством, проявить себя в творчестве, свою душу. У вас есть такая потребность, и абсолютно совершенно неважно, чем вы будете заниматься. Играть на скрипке, или петь, или заниматься кулинарией, вкусные тортики печь или какие-то вкусные блюда делать, вязать, вышивать, плести крючком. Да все что угодно абсолютно. Вот все что угодно. Возможно, вам захочется написать какое-нибудь литературное произведение или статью или еще что-то. Но если у вас такой порыв, такое вдохновение есть, то сделайте это. Это вам сейчас необходимо. И для того, чтобы выплеснуть ту энергию, которая наполняет ваше сердце, сложную какую-то энергию, надо от нее избавиться. Вот посредством этого вы можете это сделать. Или же наоборот наполнить свою душу позитивными энергиями, эмоциями. Вот эти наши переживания, когда мы в творчестве, они как раз эти трансформации для нас и делают. Лишают нас, избавляют нас от негативного и наполняют нас позитивом. Творческая реализация, она вам необходима. Вполне возможно, у многих из вас, вы сейчас вы это послушаете и поймете, что да, действительно, вам, может быть, хочется взять холст в руки, просто лист бумаги и нарисовать что-нибудь, или холст и написать картину. А кто-то из вас петь хотел научиться, или танцевать танец живота, или еще что-нибудь. Вальс тот же. Подумайте об этом. Ваша душа этого просит сейчас. И это невероятно позитивно скажется на вашем эмоциональном состоянии. Какое послание хочет сейчас передать пространство вам? Что вам хотят сказать? Живите в мире со всем миром. Обратите внимание на эту картинку. Прекрасная природная картина и множество зверей, по сути конкурирующие. Хищники, львы, леопарды, тут же слон, здесь же птицы, здесь же антилопа. Казалось бы, ведь это животные, которые сами знаете, в каких отношениях в природе находятся. Однако здесь, на этой карте, они все живут в мире и в гармонии. И вот это послание вам. Помните о том, что вы частица этого мира, и этот мир находится в идеальной гармонии. Дело даже не в этих зверях, животных, которые нарисованы на этой карте, а вообще о том, что мир – это гармония, и вы являетесь частицей этой гармонии. Так что постарайтесь это осознать, это оценить, этим проникнуться и довериться пространству, довериться Вселенной, потому что нас всегда ведут верным путем, особенно если мы позитивно настроены. Мы принимаем этот мир, мы принимаем всех существ в этом мире. Мы никого не воспринимаем как конкурентов, потому что мы ценим себя и знаем, чего мы стоим на самом деле. И здоровая конкуренция, если так можно сказать, она наоборот всегда полезна. Но лучше вообще о ней не задумываться. А позволить себе считать, что все люди, абсолютно все существа в этом мире имеют право на свою реализацию. Если они талантливы, то нет места зависти, пускай человек реализует свой талант. И то же самое касается вас. Если вы талантливы, если есть у вас дар, а он есть у каждого из нас и у каждого свой, он обязательно сможет найти себе дорогу, даже не пробить, а найти себе дорогу и осветить этот мир прекрасным светом, как здесь солнце освещает весь мир на этой картинке. Вот об этом речь здесь идет. Почувствуйте это слияние со всей Вселенной, со всем этим миром. Каждый из нас – это его частичка.
Пускай очень-очень-очень маленькая, микроскопическая, но это так. И давайте сейчас посмотрим карту как настрой для вас, лично для вас. Сейчас выйдет карта. И вы, пожалуйста, посмотрите на нее внимательно и подумайте, что вам приходит сейчас на ум. Вот что здесь, на этой картине, у нас изображено. Посмотрите, стоит машина такая раритетная. И девушка абсолютно прелестная, какая сексуальная фигура, какая грудь, посмотрите, красное платье. И она под этой машиной, рядом ключ лежит, она чинит машину, в то время как здоровый мужик-бугай рядом стоит и улыбается, глядя на это. Подумайте хорошенько, о чем вам говорит эта карта. Здесь очень хорошее послание для каждой женщины, касаемо нашей женской сути, нашей женственности вообще, нашей хрупкости, нашего стремления брать на себя мужские обязанности, в то время как мы хрупкие девушки в красном платье со стройными ногами, прекрасными соблазнительными грудями и лежим под этим автомобилем, в то время как мужчина рядом похихикивает. Подумайте, не оказываетесь ли вы в такой ситуации, не слишком ли вы много берете на себя все же неких мужских обязанностей, даже имея рядом с собой мужчину. Для каждого из нас это очень-очень-очень важно. Не зря же пришло как послание, как заключительная карта этого расклада, именно такая картина. Присмотритесь, мои дорогие, лично мне пришла эта ассоциация. Что придет вам? Напишите в комментариях, будет очень интересно почитать. Благодарю вас, мои дорогие, за то, что были со мной сегодня на таком философском раскладе. Надеюсь, полезную информацию для себя вы получили. Буду очень благодарна вам за лайк, за теплый комментарий под моим видео. Желаю всем счастья, любви, добра, гармонии, вдохновения и, конечно же, защиты и покровительства высших сил и мира с самими собой. Пока-пока, мои драгоценные. До следующего расклада.